Учитывая, что камины имеют довольно низкий коэффициент полезного действия и больше всего служат не для обогрева, а для украшения жилища, люди все чаще стали использовать для обогрева своего жилища очень функциональные обогревательные устройства, более известные в народе под названием печь-камин. Итак, что это такое и как они работают, мы с вами более подробно поговорим сегодня на канале. Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Улучшить обогревательные свойства камина можно, если сочетать в процессе строительства обогревательные качества отопительной печи и красоту внешнего вида камина. То есть в данном случае речь идет о обыкновенной печи, которая бы по внешнему виду напоминала бы камин, но которая сохранила бы свои важнейшие свойства, как, например, аккумуляцию теплоты в процессе горения дров и обогрев помещения после прекращения растопки. Такая печь получила название как печь-камин, и на сегодняшний день ее можно встретить очень часто среди населения. Печь-камин, оборудованная змеевиком для водяного отопления, как нельзя лучше подходит для обогрева и украшения как маленьких дачных домиков, так и довольно вместительных загородных домов, расположенных в удаленных районах, где невозможно пока что по различным причинам подключить их к трубопроводу с природным газом. Перед вами самая обыкновенная печь-камин, которую можно облицевать, как и камин, самыми разнообразными облицовочными материалами или сделать из кирпича под расшивку швов. Такая печь-камин без змеевика в топке больше подошла бы, на мой взгляд, городским жителям, которые имеют дачные домики за городом и которые в них не живут постоянно, а приезжают на выходные или на короткое время. Дом с такой печкой можно длительное время не отапливать, а при разжигании огня в топке печь сразу начинает отдавать тепло в помещении через стеклянную дверку, и через которую можно было бы созерцать потрескивание горящих дров в топливнике. Но также, без сомнения, такая печь подошла бы и жителям загородных домов, которые в таких домах живут постоянно, и если в топке установить змеевик для водяного отопления, то существенно можно улучшить ее обогревательные свойства и расширить площадь обогрева. Что такое змеевик и что он из себя представляет, мы с вами поговорим более детально во второй части этого видео. Очень часто отопление дачных домов и других жилых помещений осуществляется использованием печей-каминов, в которых монтируют самодельный генератор тепла из листового металла или из стальных труб, более известные в народе как змеевики или водяные контуры. В данном случае рассмотрим конструкцию водяного контура, который собран из стальных труб диаметром в 2 см и который объединяется в трубчатый коллектор диаметром в 5 см. Общая площадь поверхности нагрева такого устройства может составлять до 1,5 квадратных метров. Таким образом, во время растопки печи вода в водяном контуре нагревается до максимальной температуры и, циркулируя в нем, направляется по трубопроводу к радиаторам системы водяного отопления дома. Расчетная теплоотдача такого контура может составлять до 9000 Вт или 7000 килокалорий в час. Размеры именно этого водяного контура составляют в длину 60 см, в высоту 40 см, а по ширине 35 см. Весит такой змеевик не более 25 кг, но вес зависит, как вы все понимаем, от толщины стенок металла, ну и его диаметра труб. Теплопроизводительность любого водяного контура должна восполнять потери тепла помещений дома в наиболее холодный зимний период. Поэтому размеры водяного контура выбирают в соответствии с суммарными теплопотерями помещений дома. Но во всех случаях размеры водяного контура не должны быть огромными, так как чем меньше воды в нем, тем быстрее вода нагревается и, следовательно, быстрее циркулирует в трубопроводе. Быстрая циркуляция воды в системе отопления приводит к наиболее быстрому прогреву помещений, так как вода не успевает полностью остыть и через обратку попадает в змеевик не сильно охлажденно. Размер этого водяного контура позволяет обогревать двухэтажный дом
площадью до 250 квадратных метров. Если у вас дом размеров поменьше, ну скажем примерно площадью до 100 квадратных метров, то смело можете использовать точно такой же водяной контур с такими же размерами по ширине и высоте, но длину можно сократить до 40 сантиметров. Это приведет к уменьшению объема воды в трубопроводной системе, а следовательно и к экономии печного топлива во время растопки печи. И последнее. Почему именно печь-камин или печи такого типа более всего подходят для установки в них водяного контура? Спросите вы, и я вам отвечу следующим образом. Печь-камин или печь такого типа имеет большой процент КПД при сжигании топлива в топливнике и имеет простую систему движения газов, что обеспечивает использование тепловой энергии от сжигания топлива наиболее полно. Печи камина имеют также систему с преимущественным нижним прогревом, в которой, как известно, обеспечивается наибольший нагрев именно нижней части печи. При этом такие печи равномерно прогреваются, имеют красивый внешний вид, достаточно долго сохраняют тепло и отдают ее помещению. И что также немаловажно, при этом они равномерно остывают. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.